Подготовка ко Дню города, видно, идет полным ходом. Всем уже известна программа мероприятий, и горожане могут выбрать для себя те места, куда бы им хотелось сходить, отметить праздник. Некоторые захотят провести праздничную субботу по-спортивному, другие предпочтут отдых с детьми, третьих же привлечет концертная программа. Но есть одно, что объединяет нас всех – это любовь к родному краю и чувство того, что мы одна семья. На концерт приду, посмотрю. Я, наверное, буду гулять по городу. Прогулками по родному городу. Я, возможно, буду одним из волонтеров. Постараемся участвовать в местных мероприятиях, сходить с детками. Обязательно придем на салют. Мы это очень-очень любим. Такое захватывающее, долгожданное событие. Фейерверки никогда не пропускаем. День рождения города тоже стараемся не пропускать. Хожу на мероприятия, особенно когда вот здесь награждение, еще что-то. Ветеранов, там, участников, строителей города. Выйду на улицу, похожу, посмотрю, какие здесь мероприятия будут. Пойдете на вечерний концерт? Ну, в зависимости от погоды. Если не будет дождя, то, конечно, пойду. И если для жителей старой части Видного День города очень значимый праздник, который они отмечают, принимая участие в народных гуляниях, то как же День города предпочитают отмечать жители новых микрорайонов? Давайте узнаем прямо сейчас. Обычно проведем день. То есть для вас этот день ничего не значит? Нет. А для вас День города Видно что-нибудь значит? Ну, я здесь лет 15. Ну, для так же, как для всех, наверное, особое какое-то мероприятие. Ну, повод где-нибудь отдохнуть, посидеть, отметить со всеми. А некоторые жители одного из новых микрорайонов и вовсе не знают о Дне города. Нет, не знаю. Я приезжая, ничего не знаю. Как бы то ни было, День города всегда собирал и будет собирать тысячи горожан. Ведь это один из немногих дней в году, когда можно выйти на улицу и встретить всех друзей, знакомых, пообщаться и весело провести время. И новым жителям Видного еще только предстоит влиться в нашу дружную семью. Юлия Погосян, Евгений Петров, Елена Кошелева, Видное ТВ.